Здравствуйте, уважаемые друзья! Сегодня у нас еще один замечательный камин, или же ТВ-тумба со встроенным камином. Кому как больше нравится, выбирайте. Называется этот камин или ТВ-тумба Дельта. В данном случае длина или ширина, другими словами, 2,20, высота 60 сантиметров. То есть низенький приземистый камин. Установлен большой очаг 60 дюймов, очаг установлен слева, а справа имеется такая открытая ниша с полочкой посередине. Данный камин у нас двухцветный, центральная часть черная, верх и низ белая. Черный есть? Есть. Лакированный есть? Есть. Черный верх, белый низ есть? Есть. Белый верх, черный низ есть? Есть. И это не просто у нас эмаль, а в данном случае эмаль по шпону дуба. Обратите внимание на структуру дерева. Очень красиво смотрится. Да, гладко рассказываешь. Дальше. Как и во все наши камины, мы предлагаем несколько вариантов очагов, то есть там, где горит огонь. Вот здесь, например, у нас вариант с пылающими кристалликами. Такой более хай-тековский вариант. Необычный, современный. Там за стеклом лежат кристаллики, и они очень красиво горят и переливаются. А есть варианты более традиционные, с горящими дровами, с поленьями. В описании внизу, как обычно, все это можно будет посмотреть. Что с чем, сколько стоит. Характеристики, видео. Если вдруг что-то непонятно, звоните, пишите. Мама дорогая? Нет, Что? это из министерства. Из министерства. Да-да? Внизу будет мой телефон. Зовут меня Антон. Все мы с вами обсудим. Какой вам нужен размер, какой вам нужен очаг, какой вам нужен цвет, где будет стоять очаг слева или справа, или вообще посередине. Цвет вы можете выбирать от любого камина на нашем сайте. Делаем мы сами, красим мы сами, подбираем цвета сами. Поэтому, пожалуйста, выбирайте. Хотите, сюда приезжайте, хотите, выбирайте на сайте. Хотите, присылайте нам фотографии с вашей мебелью, чтобы мы подобрали вам нужный цвет. Либо присылайте номер эмали по каталогу РАЛ. Все вы такой видели, наверное, веер, где краски продаются. Вот, сейчас вам покажу. Вот так это выглядит, да? То есть выбирайте любой цвет. У каждого цвета есть четырехзначный номер. Пожалуйста, сделаем. А что, так можно было, что ли? Не забудьте по поводу нашего нового камина поставить вот такой вот лайк. А также не забудьте подписаться на канал. Подписчикам делаем очень серьезные скидки. Да ладно! Спасибо, что посмотрели. Ждем от вас заявки. Всего вам доброго.